Ребятки, доброго утра. Посмотрите, пожалуйста, какое дерево я вам принесла. Где вы его видели? Береза в парке растет. Да? Где вы видели, скажите? Я видела, когда я шла в сад. Скажи, пожалуйста, где это дерево вы видели? Я это дерево видела в экологической комнате. А скажите, пожалуйста, а какое это дерево? Это дерево зимнее. Это зимнее. А почему вы так решили, что это дерево зимнее? Скажи мне, пожалуйста. Почему вы решили, что это дерево зимнее? Потому что оно белое. Правильно, белое. Что вы видите на этом дереве? Влажный. Нет, это снег. Просто у нас искусственный. Молодцы. А теперь давайте обратим внимание, что на зимнем дереве не так. Ну-ка. Птички. Так. Должны перейти в другие края. Как эти птички называются? Зимующие. Нет, зимующие, перелетные, правильно. А теперь кто может подойти мне поближе и показать, каких птичек вы знаете? Подойди, пожалуйста. Покажи, какую птичку ты знаешь. Ласточка. Ласточка, молодец, так. Проходи какой. Это соловей, наверное, да? Который поет всегда. Так, хорошо. А кто еще? Так, подходи. Покажи, какую птичку ты знаешь. Кто это? Грач. Грач. Ну, какие же вы у меня молодцы. А это какая птичка? Кукушка. Да нет, она похожа на кукушку, но это жаба. Какие же вы у меня молодцы. А что можно изменить в этом дереве? Как вы думаете, что можно изменить? Можно сделать для птичек кормушку и насыпать туда зернышки. Ну вот, у нас уже есть кормушка. А еще что? Что можно? Ну вот смотрите, вы видите на дереве каких? Перелетных птиц. А зимой какие птички живут рядом с нами? Зимующие. Зимующие, правильно. Значит, мы что должны Надо сделать? убрать птичек из дерева зимующих. Ну да. А что мы должны сделать, чтобы посадить сюда зимующих птичек? Что? Мы должны их взять и сделать. Правильно. А скажите мне, пожалуйста, поднимайте руку, кто помнит, какими способами мы уже учились с вами делать птичек? Кто? Из пустырей рассказывали. Так, дальше. Из семечек. Ну, из природного материала, да? Еще. Еще мы делаем бумаги. Из бумаги. Мы можем, да? Оригами, правильно, это мы складываем бумагу, да? Это называется оригами. А еще, когда мы работаем ножницами, вырезаем по контуру. Какие же вы у меня молодцы. Ребятки, а сейчас давайте мы проведем с вами пальчиковую игру, чтобы подготовить наши пальчики к работе. Послушайте меня внимательно, старайтесь запоминать и повторять за мной. Мы повесили кормушки, мы насыпали зерно. Птицам голодно зимою, очень важное оно. Прилетайте. Прилетай, синица, в голубь, клёст, воробушек ты мой. И, конечно, ждем мы в гости красногрудых снеги.